вернее, потихоньку теряем свою культуру. И вот наша работа на Зиле с колоколами, в чем ее главный смысл, на мой взгляд, состоял? В том, чтобы дать церкви такой инструмент, в результате которого звонарь, почуяв его возможности, смог бы изобразить такой звон, который не просто нам как бы на слух сообщал некие трели, которые в трезвоне приняты, так сказать, звонарями, а чтобы в этом звоне появилась некая церковная тема. То есть наш посыл был в расчете на развитие, на будущее, когда знание звонарское достигнет такого предела, и композиторы церковные обратятся к колокольному звону именно с этой точки зрения. И в этом плане мы, может быть, не все сделали. Мы не провели тех исследований, которые позволяли бы получать колокол действительно такого уровня звучания, который нам требуется. Мы не можем, вернее, мы не знаем, что в колоколе сделать такого, чтобы нужная нам амплитуда колебаний, чтобы вот эта часть отзывалась наибольшей добротностью в колоколе, потому что подчас в колоколе что происходит? При ударе он выдает какой-нибудь тон, который находится, ну, как бы за пределами того, на что мы рассчитываем. И мы не знаем, как это компенсировать. Вот. А нам нужно, чтобы были максимальными амплитуды те, которые дают основные звуки в колоколе, и которые их между собой согласовывают. Для этого, конечно, нужно проводить дальнейшие исследования и расчеты, и работа эта очень большая. Но, увы, наша деятельность в силу обстоятельств прекратилась. Надеюсь, что кто-то нашу работу продолжит, тем более, что вот я знаю, отец Роман в Даниловом монастыре, у него есть такие настрои, он работает с производителями, которые тоже по расчетам производят колокола. Бог даст, может быть, мы придем к тому, что в итоге будет сделано то, что макетом, можно сказать, явилась наша работа. Макетом чего явилась наша работа?